Вареник, давай привет передадим в Муркошу с любимого дивана с твоего. Передавай привет. Скажи пару слов, блогер ты наш. Ну, куда ты пошел? Куда ты собрался? Поспать, поспать. Вон оно как. Да, вот какой красивый котик у нас. Но очень поспать любит. Да, Вареничка? Варенье. Вареник, зайка ты моя. Петь дома перестал. Поначалу еще пел песенки, а теперь, видимо, обленился.